охранны и воеводы, и Господи, ада победителю, яко избавишься от вечной смерти, похвально воспесую тебе создание раб твой. Но яко имея милосердие незреченное, от всяких мебед свободи зовуща, Иисусе, Сыне Божий, помилуй мя. Ангелов творчий, Господи, сил отверзь мне недоуменный ум и язык на похвалу, пречистого Твоего имени, яко же древле, глухому и гугнивому слух и язык отверзлась и глагола шизовы таковая. Иисусе пречудный, ангелов удивления, Иисусе пресильный, прародитель избавления, Иисусе пресладкий, патриарха величания, Иисусе преславный, верных укреплений, Иисусе прелюбимый, пророка в исполнении, Иисусе предивный, мучеников крепости, Иисусе притихий, монахов радости, Иисусе премилостивый, пресвитеров сладости, Иисусе премилосердый, постников воздержания, Иисусе пресладостный, преподобных радований, Иисусе пречестный, девственных целомудрия, Иисусе предвечный, грешников спасения, Иисусе, Сыне Божий, помилуй мя. Видя вдовица зельнеплачущую, Господи, як уже тогда умилосердився сына и я, на погребении несомо воскресил еси, сице и о мне умилосердися человека любче, и грехами умершленную мою душу воскреси, зовущую Аллилуйя. Разум неуразуменный, разумейте, Филипп, ища Господи, покажи нам отца глагола, же ты же к нему. Толикое время сы со мною не познал ли еси, яко отец во мне, и азва отца есть, тем же не исследование. Со страхом зовуте Иисусе Божий предвечный, Иисусе царю пресильный, Иисусе владыка долготерпеливый, Иисусе спаси премилостивый, Иисусе, хранителю мой преблагий, Иисусе, очисти грехи моя. Иисусе, отыми беззаконие мое, Иисусе, отпусти неправды моя. Иисусе, надежда моя, не остави меня, Иисусе, помощниче мой, не отрини меня, Иисусе, создателю мой, не забуди меня, Иисусе, пастырю мой, не погуби меня. Иисусе, Сыне Божий, помилуй меня. Силою свыше апостолы, облеки Иисусе во Иерусалиме сидящие, облицы имени обнаженного от всякого благотворения, теплотой Духа Святаго Твоего и дашь мне, с любовью петь Тебе. Аллилуйя. Имея богатство милосердия, мытари и грешники, неверные призвалось Иисусе, не презри имени ныне подобного им, но яко многоценно мира прими песни сию. Иисусе, сила непобедимая, Иисусе, милости бесконечной, Иисусе, красота пресветлая. Иисусе, любы неизреченной, Иисусе, Сыне Бога живаго, Иисусе, помилуй мя грешного, Иисусе, услыши мя, беззаконник зачатого. Иисусе, очисти мя во гресех рожденного, Иисусе, научи мя непотребного, Иисусе, освети мя темного, Иисусе, очисти мя скверного. Иисусе, возведи мя блудного, Иисусе, Сыне Божий, помилуй мя. Бурю внутри мея помышлений сумнительных Петр утопаши, узрев же во плоти тя сущий Иисусе по водам ходяще, познать о Бога истинного и руку спасения получи в рече. Аллилуйя. Слыши слепы, мимо ходящий тя Господи, путем вопияши Иисусе, Сыне Давидов, помилуй мя. И призвав, отверзлись и очи Его. Просвети милостью Твоею очи мысленное сердце и мне, вопиющего Ти и глаголющего Иисусе Вышних Создателю, Иисусе Нижних Искупителю, Иисусе Преисподних Потребителю, Иисусе все твари Украсителю, Иисусе души моей Утешителю, Иисусе ума моего Просветителю, Иисусе сердце моего веселье, Иисусе тело моего здравие, Иисусе спаси мой спаси мя, Иисусе свети мой просвети мя, Иисусе муки всякие избави мя, Иисусе спаси имя недостойного Иисусе, Сыне Божий, помилуй мя. Боготочную кровью, яко же искупилась нас древле от законной клятвы Иисусе, сицы изми нас от сети, ей уже змей запятны страстьми плотскими блудным наваждением и злым унынием, вопиющие ти, аллилуйя. Видевши отроцы еврейские в образе человечестем, создавшего рукою человека и владыку, разумевший его, подчашася ветвьми, угодите ему осанно вопиюще. Мы же песнь приносим те глаголющие Иисусе, Божий истинный Иисусе Сыне Давидов, Иисусе Царю преславный, Иисусе Агнче непорочный, Иисусе пастырю предивный, Иисусе хранителю в младости моей, Иисусе кормителю в юности моей, Иисусе похвало в старости моей, Иисусе надежда в смерти моей, Иисусе жизнь по смерти моей, Иисусе утешение мое на суде Твоем, Иисусе, желание мое не посрами меня тогда, Иисусе, Сыне Божий, помилуй меня. Проповедник богоносных вещаний и глаголы исполняя Иисусе, на земле явся из человека невместимый, пожил еси и болезни наша, подъял еси отнюдь уже ранами Твоими, мы исцелевши петина выкохом. Аллилуйя. Воссия вселенной просвещение Твоей истины отгнася лесть бесовская,
Идолы бы спасть наш, не терпящий Твоей крепости подоша. Мы же спасение получившего пиемте Иисусе, истину, лесть отгонящая. Иисусе, свете превыше всех светлости, Иисусе, Царю примогая всех крепости, Иисусе Боже, пребывая в милости, Иисусе, хлебе животный, насыти мя алчущего, Иисусе, источнича разума, напой мя жаждущего, Иисусе, одежда веселья, одей мя тленного, Иисусе, по крови радости, покрый мя недостойного, Иисусе, подателю просящим. Дашь мне плач за грехи моя. Иисусе, обретение ищущим, обрящи душу мою. Иисусе, отверзителю толкующим, отверзи сердце мое каянное. Иисусе, искупителю грешных, очисти беззаконие мое. Иисусе, Сыне Божий, помилуй мя. Хотя сокровенную тайну от века открытия, яко овча на заколение веден был еси Иисусе, яко агнец прямо стригущий Его безгласен, яко Бог, из мертвых воскреслась и со славою, на небеса вознеслся иси и нас, совоздвиглась и зовущих. Аллилуйя! Дивную показатварь явлеся Творец нам, без семени от девы воплотися, из гроба, печати не рушив, воскресе, и ко апостолам, дверям затворенным, с плотью в ниде, тем же чудящийся воспоимый, Иисусе Слове необыменный, Иисусе Слове несоглядаемый, Иисусе сила непостижимая, Иисусе мудрость недомыслимая, Иисусе божество неописанное, Иисусе господство неисчетное, Иисусе царство непобедимое, Иисусе владычество бесконечное, Иисусе крепости высочайшее, Иисусе власти вечное, Иисусе творче мой, ущедри мя, Иисусе спаси мой, спаси мя, Иисусе Сыне Божий, помилуй мя. Странно Богово человечеся видяще, устранимся суетного мира и умно божественное возложим. Сего бы ради Бог на землю сниде, да нас на небеса возведет, вопиющих Ему. Аллилуйя. Весь бы в нижних и вышних никак уже отступи не исчетный, егда волю нас ради пострадая смертью Своею, нашу смерть умертви. И воскресением жизнь дарова поющим, Иисусе, сладости сердечная, Иисусе, крепости телесная, Иисусе, светлости душевная, Иисусе, быстрота умная, Иисусе, радости совестная, Иисусе, надежда известная, Иисусе, памяти предвечная, Иисусе, похвало высокое, Иисусе, слава моя превознесенная, Иисусе, желание мое не отрини меня, Иисусе, пастырь мой, взыщи меня, Иисусе, спаси мой, спаси меня, Иисусе, Сыне Божий, помилуй мя. Все естество ангельское беспрестанно славит Пресвятое имя Твое, Иисусе, на небеси, свят, свят, свят вопиющий. Мы же грешные на земли, бренными устнами вопием, аллилуйя. Витии многовещанные, кожи рыбы безгласные, видимо Тебе, Иисусе, спаси наш. Недоумеет Бог глаголать, ежекаку Бог непреложный, и человек совершенный пребываешь. Мы же таинство дивящееся вопием верно, Иисусе Боже предвечный, Иисусе Царю царствующих, Иисусе Владыка владеющих, Иисусе Судье живых и мертвых, Иисусе Надежда ненадежных, Иисусе Утешение плачущих, Иисусе Слава нищих, Иисусе Не осуди мя по делам моим, Иисусе Очисти мя по милости Твоей, Иисусе Отжени от мне уныние, Иисусе Просвети мои мысли сердечные, Иисусе Дашь мне память смертную, Иисусе Сыне Божий помилуй мя. Спасти, хотя мир восточе востоком, к темному западу, естеству нашему пришед, смирился еси до смерти. Тем же превознесеся имя Твое паче всякого имени, и от всех колен небесных и земных слышишь и аллилуйя. Царю привечный, утешителю, Христе истинный, очистенный от всякие скверны, як уже очистил еси 10 прокаженных и исцелены, як уже исцелил еси сребролюбивую душу Закхея мытаря. Да вопиемте в умилении зовущий Иисусе, сокровище нетленное, Иисусе богатство неистощимое, Иисусе пища крепкая, Иисусе питье неисчерпаемое, Иисусе нищих одеяние, Иисусе вдов заступление, Иисусе сирых защитниче, Иисусе труждающихся помощи, Иисусе странных наставниче, Иисусе плавающих кормчий, Иисусе бурных отишие, Иисусе Боже воздвигни мя падшего, Иисусе Сыне Божий, помилуй мя. Пение всеумиленное приношу Ти недостойный. Вопию яко Хананея, Иисусе, помилуй мя. Не дочь бо, но плоть имам. Страсть милю Ти бесящуюся, и яростью и полимую, и исцеление дашь вопиющу Ти. Аллилуйя. Светоподатель на светильника сущим от меня разумия, прежде гоняйте Павел. Богоразумного гласа силу внуши, душевную быстроту уясни. Сицы имени темные, зеница душевная, просвети зовущий Иисусе. Царю мой преславный, Иисусе Боже мой пресильный, Иисусе Господи мой пребессмертный,
Иисусе Создатель мой прикрепкий, Иисусе Наставничий мой предобрый, Иисусе Пастырю мой прищедрый, Иисусе Владыка мой премилостивый, Иисусе Спаси мой премилосердый, Иисусе просветимое чувство, потемненное страстьми, Иисусе исцелимое тело, острупленное грехми, Иисусе очистимый ум от помыслов суетных, Иисусе сохрани сердце мое от похоти лукавых, Иисусе Сыне Божий помилуй мя, благодать подашь мне, всех долгов решителю Иисусе, прими мя кающегося, як уже приял еси Петра отвергшегося тебе, и призови мя унывающего, як уже древли Павла гонящая тебя, и услыши мя вопиюща ти, аллилуйя. Поюще твоего человечение, восхваляем тебя все, и веруем с Фомою, яко Господь и Бог, и сидяй да со Отцем, и хотя и судите живым и мертвым, тогда убо, с подобием одесного стояния вопиющего. Иисусе предвечный, помилуй мя, Иисусе цвете благовонный, а благоухай мя, Иисусе теплото любимое, огрей мя. Иисусе храме предвечный, покрый мя, Иисусе одежда светлая, украси мя, Иисусе бисери честны, осияй мя. Иисусе камню, дорогие, просвети мя, Иисусе солнце правды, освети мя. Иисусе, свете святый, облистай мя. Иисусе, болезни душевной и телесной, избави мя. Иисусе, из руки сопротивника, изми мя. Иисусе, огня негасимого и прочих вечных мук свободи мя. Иисусе, Сыне Божий, помилуй мя. О, пресладкий и всещедрый Иисусе, прими ныне малое моление сие наше, яко же приял еси вдовицы две лепты, и сохрани достояние Твое от враг видимых и невидимых, от нашествия на племенников, от недуга и глада, от всякие скорби, смертоносные раны и грядущие изми муки всех, вопиющих Ти, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. О, пресладкий и всещедрый Иисусе, прими ныне малое моление сие наше, яко же приял еси вдовицы две лепты, и сохрани достояние Твое от враг видимых и невидимых, от нашествия и на племенник, от недуга и глада, от всякие скорби, смертоносные раны и грядущие изми муки всех, вопиющих Ти, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. О, пресладкий, всещедрый Иисусе, прими ныне малое моление сие наше, яко же приял еси вдовицы две лепты, и сохрани достояние Твое от враг видимых и невидимых, от нашествия на племенник, от недуга и глада, от всякие скорби и смертоносные раны, и грядущие изми муки всех, вопиющих Ти, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ангелов творчий, Господи сил, отверзи мне недоуменный ум и язык на похвалу пречистого Твоего имени, яко же глухому и гугнивому древле слух и язык отверзли си, и глагола шизовы таковая». Иисусе причудный, ангелы в удивлении, Иисусе пресильный, прародители избавления, Иисусе пресладкий, патриархов величания, Иисусе преславный, верных укреплений, Иисусе прелюбимый, пророков исполнения, Иисусе предивный, мучеников крепости, Иисусе притихий, монахов радости, Иисусе премилостивый, пресвитеров сладости, Иисусе премилосердый, постников воздержания, Иисусе пресладостный, преподобных радований, Иисусе причестный, девственных целомудрий, Иисусе предвечный, грешников спасения, Иисусе Сыне Божий, помилуй мя, взбранный воеводу и Господи, ада победителю, яко избавься от вечной смерти, похвальное восписую тебе создание, раб твой, но яко имея милосердие неизреченное, от всяких мя бед свободи зовущее, Иисусе, Сыне Божий, помилуй мя, Владыка Господи Иисусе Христе Божий мой, и же неизреченного Твоего ради человеколюбия, на конец веков во плоти болкись от Преснодевы Марии. Славлю о мне Твое спасительное промышление, раб Твой, Владыка. Песнословлю Тебя, яко Тебе ради Отца познах. Благословлю Тебя, яко же ради Дух Святый в мир прииде. Поклоняюсь Твоей по плоти пречистой Матери, таковей страшной тайне послужившей. Восхваляю Твое ангельское ликостояние, яко воспеватели и служители Твоего величествия. Ублажаю предтечу Иоанна, Тебе крестившего Господи. Почитаю провозвестивши Тебя пророки. Прославляю апостолы Твои святые, торжествую мученики, священники Твои славлю, поклоняюсь преподобным Твоим, и вся Твоя праведники пестунствую. Таковаго, таликаго, многого и неизреченного лика божественного в молитву привожду Тебе, всещедрому Богу, раб Твой. И сего ради прошу моим согрешением прощения. Еже даруй мне всех Твоих ради святых, изряднее же святых Твоих щедрот, яко благословение си во веки. Аминь. Молитвами Пречистой Богородицы и всех святых, милостивый, услыши молитвы наши. Аминь.